Всем привет, ребята! Сегодня мы будем проходить Geocities Machine, но в лимитах времени. Это у нас 25 минут. Ровно 25 минут. Тут у нас что-то игроки говорят, а я буду в одиночку. Но помните, таймер начнется только тогда, когда я переключусь в другую игру. А я сейчас на той же игре, смотрите. Сейчас я переключусь. Вот. Я подготовил таймер. Сейчас. Раз, два, три. Все. Начался. Добываем. Окей. Окей, сейчас я опа. Сейчас я буду стараться давать реакции ко всем, что происходит, чтобы было интересней. Посадка. Сейчас дрова. Теперь начнем с чего-то другого. С чего вот, например? Конечно же, с карты. Окей. Вот так сделаем. Окей, карта пока что бесполезная, потому что мы ничего еще не исследовали. Хороший топорик берем, мешочек берем, культистовые монеты не знаю зачем, берем на всякий случай, а то мало ли. Культистовые монеты. Уголь ставим рядом. Металлоломчик. Я сказал металлоломчик. И опять уголь. Добываем одно дерево. Добываем одно дерево. Другой. Окей. Быстро. Добываем. А этот просто берем дрова. Раз, два, три, 4, 5, 6. Мы можем купить второй уровень теперь. Солнечный циферблат я бы с удовольствием купил бы. И чё? Кровать состоит из металла, что ли, или что? Окей. Не надо бояться, потому что тут всего лишь максимум может быть... тут какая-то структура там должна находиться. Вон там. Ах ты ж, иди сюда. Уходи. Он исчез куда-то. Окей, сейчас мы попробуем найти кое-что. Вот куда мы пойдем, допустим? Мы, конечно, будем бежать бегом. Да и плюс сейчас... Опа. Сейчас возьму-ка. Открою-ка сундучок. О, нет, у меня фонарик разряжается. Опа. Фонарик разряжается у меня. У меня фонарик разряжается. Бежим. Бежим к костру. Пока фонарик не разрядился.
Так. Окей. Мы исследовали вот этот и получили хороший мешок с топором. Вообще торговец меха мне сейчас будет бесполезен. Окей, сейчас добуду тебе кроличью лапу. Быстро. Быстренько. Интересно, какой выбор нам предложат, если у меня все 3 за одну ночь есть? Марсельчик, отличный. Вот. Торговец меха прибыл сегодня. Да, это я уже увидел, что торговец меха пришел. Почему ты не убиваешь кролика? Он же тут, в буквальном смысле. Эй. Ну, хотя бы возьму еду. Иди-ка сюда. Ну, хотя бы запечусь. Спастись можно на еду. А это что за структура тут такая у нас, а? Уголь. Отлично. Сейчас я дам. Я сейчас попробую дать. Эй, кролик, ты. Блин. Ты что за кролик-то? Кролики бесполезно выпадают мне. А? Морковку хотя бы съем. Голуби, ягодки. Ну, хоть ягодками можно поесть. Эй! Уходи, тупой волк, понял? Тупой волк, который никому не нужен. Ты даже нормально вот так бежать не можешь. Окей, ладно. Сейчас я точно буду, надеюсь. Так вот, я не понимаю, неужели насколько невезучий, чтобы уже, я уже не знаю, какой кролик добывают. Да блин! Ладно, я куда-нибудь пойду. Вот, например, вот тут. Я тут не исследовал. Я тут не был. Да нет, не бойся. Фонарик возьмешь и все. Зачем? Это что такое? Если честно, мне реально чуть-чуть страшновато. Ну, не надо бояться-то. Это что за? Это что за? Посмотреть магазин. Случайное приложение. Решение костра. Не надо. Спасибо. Я не буду тратить за гемы. Опять металлолом. Не обращайте внимания. Это я случайно. О, мусорка. Ой. А нет. Металлоломчик. Какой еще пуля? Какой еще пуля? Ням-ням-ням-ням. Вкусно. Ням-ням. Опять же, ням-ням. Болтик. Еще один. Ням-ням.
запасы, запасик. Ням-ням, запас. Ням-ням. Ой, я хотела. Карнавал приходит в городе. Какой же карнавал? О, это что такое? Ну возьмем улучшение. Нет, это пока не нужно. Бесполезно пока что. Пока что. Понадобится ли это? Потому что у меня... Вау. Я хочу сейчас найти где-то такое здание, там... Вау, иди-ка сюда. Здравствуйте. Я вас убил! Блин. О, шкура волка. Мне понадобится. Ой, блин. На тебе, на. Иди-ка сюда, я тебя убью. Мне страшно, если честно. Потому что волков-то... На! Блин. Минус 1. Сейчас получишь от меня ты. И еще один минус. Yes! Сейчас я возьму и спасу ребенка. Положить мешок. Открываем сундучок. Что за страшный там олень? Нет. Не олень. Лось. Правильнее. Многие говорят олень, потому что так думают. Скоровалка вторую. Тоже на всякий случай. Мусор не врылся тут. Опа, мусор. Окей. Я спасу-ка. Опа, все. Я валю отсюда, чтобы искать еще что-то хоть. Ночь приближается. Не. Нет, спасибки. Я пойду лучше к костру, чем быть едой. Спасибо. Спасибо за ночью. Окей. Сейчас начнем. Так. Сейчас где-то... Давайте выберем направление. Я буду идти туда. Пальцев не надо. Дрова есть. Теперь можно. Циферблат. Компас. Я думал, что компас бесполезный. Реально. Я реально так думал. Я еще видел, я еще попробую сгонять туда. Да, иду домой. Вы знаете, почему я не улучшаю уровень костра? Чтобы тут все залутать сначала, а потом там залутать. Не надо меня убить. Иду домой. Кракен Кит какой-то появился. Чё? Чё за магия? Вы видели? Вы это видели? Блин, чё за магия?
такая. Я голоден. Я голоден. Информация. Надеюсь, что торговец смеха пришел. Бесполезные новости. Спасибо, за мясо. Я пойду. Можно же этими смородинами, ягодками угоститься. Ну, в принципе, они много не дают, но дают. 2 минуты у меня тут целых... Блин. Я случайно уголь запасил. Мясо. Окей. Я вот так сразу активирую. О, что это? За помещения там такие? Что за помещение? Идем-ка сюда. Попробуем, что за там. Я не такое себе представлял. Вулканический биом. Здравствуйте. Сейчас тут какой-то стульчики тоже возьму-ка. Не улучшаем. Такой. Окей. Что мне нужно найти? Здание интересное. Что еще? Он бесполезный, этот чувачок. Зато вот этот еще одно здание интересненькое. Тут есть. О, ура! Ура! Я вот это возьму. И это. Открою-ка сундучок, конечно. Мой любимый. Бандаж. Бандаж, как мне поможет? Я соло играю. Бро, вообще-то я соло играю. Недовольный кроличок. Морковка. Морковку где-то. Нужно найти морковку. Ой! Мне пофиг. Я хочу скормить своего кролика. Тихо, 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 олень, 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 успокойся. Успокойся, ты, успокойся. Иди сюда, оккультист. Только попробуй убить меня. Я тебе покажу убить меня. Така, у меня теперь есть что-то. Опа, убить. Что за запас? Ага, канистра. Радио. Старое радио. Не, все, не пофиг. Получаю свой костер полностью. Вот так. Вот так, все. Окей, сейчас 18 секунд. У меня карта расширилась. Теперь мне не нужно идти на самый край наконец-то. Ну все, задали. Как же без него? Опа! Бежим, бежим, бежим. Бежим на этот биом странненький. 7, 8. 8 ждал. Я голоден еще. Я еще голоден. Отлично.
Чё? Я хочу домой сначала пойти и там приготовить еду и съесть его. Мой костер, нет, нет, нет. Ненавижу этот дождь тупой. Вот почему я ненавижу дождь. Хотя бы запасти. Я умираю с голоду. Ух. Только... Костер хороший. Выдержит. 15 деревьев? Да вы офигели, что ли? Только деревьев красить на меня. Давайте хотя бы обычную кровать купить. Вот, видите, дождь закончился. То есть день не закончился. О, давайте свистка. И сыграем-ка. Я его хочу превратить в пёсика. Пёсик. Марсельчик и стейк. Ну, прости, но мне придется убить твоего сородича. Раз ты хочешь мясо. Нож приближается еще. Мне 3 минуты всего лишь остались. Иди сюда. Ешь свои мяски. Опа. Да пофиг, все. Я бегу на костер обратно. Я хочу. Ну да. Ну хотя бы совулька этот не проснулся. Прям проснулся. Ха. Не атака. It's raining taco. Кролик. Я сейчас по приколу назову его. Кролик первый. Кролик первый. Все. Он официальный кролик первый. А волк будет... А собачка будет волк первый. Волк первый. Не знаю, так я решил. Я так решил. Вау, физика у предметов все-таки есть. Ой, реально есть физика, вот это так круто. Можно играть. Я голоден, говоришь? А тебя не волнует, что я могу 1, 2, 3, 4, 5 чтах и все. Я не буду голоден. Чтах. Вот. Где моя собачка тут? Которую я приручаю. Ту ночь приручал. Только не говорите, что он умер. Или что? Видимо, тут. Недовольный он. Где собачка-то?
приручил. О, вот, который на 1 уровень приручил. Привет! Я тебя сейчас приручу. Почему у меня лагает? Это меня опять... Да меня это так бесит! Почему? За что? Почему у меня лагает? Вот вас тоже бесит, когда у вас лагает? Сейчас посмотрим. Блин, таймер закончился. Только дайте приручить волка. Хорошо. Это будет читерски иначе. Ну, ладно, все. Я чуть-чуть дайте. Бро, уходи. Отстань от меня. Ты отстань от меня. Я голоден еще. Я хочу приручить волка. Во все, что не было. Все, последний уровень, надеюсь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-па-па-па. Кролик первый. Не кролик первый. Кролик первый не приручит. Дорогой дневник, я сейчас приручаю волка. До конца дня, когда день закончится, я выйду из игры и скажу результаты, как я успел развиться. Окей. Нет, это что за огромные волки? Так. Окей, готовлюсь. Я готовлюсь выйти из игры. Прощай, кролик 1. Я выйду через 3 секунды. Ну что ж, объявляю результаты. У меня получилось спасти одного ребенка, приручить одного кролика, трансформировать суперблат, еще там так далее, костюм 3-го уровня. Ну, в общем-то, нормальненько развился. Ну что ж, надеюсь, что было весело вам. И мне, конечно же. И всем пока!